Всем привет! Сегодня будем проходить... О, метель! Какой же... Всем привет! Мы сегодня будем проходить квест Алана. Поехали! Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ну, понятно. Реклама, долбаная. Поехали, ребятки, поехали. Нужно выбираться отсюда. Я так отвык. Уже так. Я сразу увидел молоток. Не берись. Так, что-то еще тут есть. Нет. А это что такое? Не, я это... Опа, ключик. Стоп, так если у меня молоток, а тут стекло, то я могу получить... Черт! Что это за шум? Слушайте, я видел там концовку такую прикольную. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Код 0. Может, какой-то код? 1, 3. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта маска мне оставила. Видимо, показалось. 2. Может, запад, восток, юг. Попробуй. 3, 0. 2, 1. 3, 0, 2, 1. 3. Нет. 3, 0, 2, 1. Нет. А как тогда? Ну, давайте тогда выйти. Ну, пропустить вход давайте. Так, это мы так делаем, наверное, получится. Нет. Придется посмотреть. Рекламу. А что это? Ну... Что ты там стоишь, смотришь? Как-то меча. Ты что, паразита, кусок? Что-то упал, да? Пиум, бими-биум, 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 бими-биум. Би-би-би-би-би-би. Я же в крестик попал. Как так? Дверь. Ну все, погнали. В смысле? Она была закрыта? Я не помню, пацаны. Отвечаю, я не помню. Рукоятка. Для чего сюда? Болт. Это что такое? Нет. Что это за
шум? Что? А эти можно разрезать вот это? Надеюсь, он не видит. Главное, чтобы он туда не пошел. Дверь заглючка, по-моему. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Да, что? Так, погоди-ка. Я вижу там тиски. А там Что-то лежит. здесь не так. Может, это для этих? Вот это. Давайте проверим, ребят. Видимо, показалось. Дима показали. Да иди ты своей дорогой, понял? Чтоб ты умер. Да! Ё-моё! Что такое? О, нет. Я путаюсь. Может, болты? Вау! А что там? Мы же открыли это, получается. Это что такое? Ну все. А я не... Так, ну только вот это я знаю. Ну, больше все, я все обыскал. Ломик. Серьезно? А куда ломик идите? Ну, ребят, я все, посмотрел. Веревка. Нет, веревку я не буду, она 100 пудов упадет. Но я... Ну, кто... Стоп, а календарь это подозрительно. А можно опять? Так, можно. Мы не сдохнем. Так, теперь для чего нам это-то? Лом. Давайте попробуем. Получилось! А куда лом? Дверь сломать? Нет. А куда тогда? А куда? Вот сюда? Кто Вау! это там шумит? Засов? Ну, это сразу понятно. Это сразу понятно, ребят, что засов. Ну, тупой сможет понять, что это засов. Так, ребятки, я ничего не забыл. Ага, сейчас бы я сбросил, он бы меня того. Все. Я, кстати, я вам, если не сказал, я уже забыл, секретную концовку в конце видел. Да, звучит как-то тупо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, Где мы показалось. еще находимся? Сейчас в окошко посмотрю. О, там зима. Круто. Так, засов. Рычину. Кстати, а что за... Рычаг. Для чего он? Чего эти все? Ты издеваешься? Дверь. Так, а что здесь? Стоп. Квадратик. А, вот это. А засов? Ребята, я, кажется, понял суть. Короче, мы сейчас закроем. Если тут можно вот так. Да, мы закроем. Включим лифт. Только как-то электрик надо получить. Электричество включим. Туда забежим, подождем. И все. И мы убежим. Я покажу вам эту секретную концовку. Может, вот так электричество. Твою же мать! Что это за шум? Давай. Я, кажется, понял. А можно поставить? Шума, открывай дверь. Да, знаю.
есть. Так, вот это секретная компания. Вот она. Ух ты, проклят. Где ты, черт возьми? А я здесь. Так, я вот 6. Запоминаем. 6. Блин, как ты. Давайте увидим. Просто. Вау. Мы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время прохождения 8 минут. Ну все. Всем пока.